особо приятно встречать с друзьями. Ежик решил пойти к кролику Крошу, чтобы встретить его, так сказать, сообща. Ну и, конечно, он надеялся, что к ним обязательно кто-нибудь заглянет на огонек. Кто там? Это я, ежик, пришел встречать Новый год. Ты не мог бы немного подождать? Я сейчас не могу открыть дверь. Хорошо. О, ежик, ты чего здесь стоишь? Крош просил подождать. По-моему, он занят чем-то очень важным. Чем это важным? Скоро Новый год! Крош, немедленно открывай. Я не могу. Если я открою дверь, то в нее может уйти старый год. А мне в старом году еще нужно успеть кое-что доделать. Ну ты хоть маленькую щелочку открой. Мы войдем и никого не выпустим. Хорошо. Только быстро. Ну вот. Я же говорил, что он улизнет. Не переживай! Мы его задержим! Стой! Стой! Минуточку. Дедушка, постойте. Здравствуйте, дети! Доделывай, мы его держим. Так, дети, быстро слезьте с меня! Ой, это Каркарыч? Ложная тревога. А мы думали, что вы Старый год. Спасибо, что не старый пень. Не сиди на снегу. Значит, вы хотите задержать Старый год? Кто ж так задерживает? Будем задерживать по инструкции. Нюша следит за дверью и окнами. Лосяш сторожит калитку. Ежик патрулирует двор. А я, осуществляя художественное руководство, всех впускать, никого не выпускать. 12 месяцев подряд ушли за поворот, и вот за ними по пятам уходит старый год. Не спи, приятель, на посту, не стой, разинув рот. Смотри, по снежному листу уже уходит старый год. Куда уходит старый год? Какие молодцы! Поют песни на свежем воздухе. Ах, какая елочка! Сейчас мы ее украсим. Теперь можно встречать Новый год. Мы не можем встречать Новый год! Мы должны сторожить старый. Пусть стражит другое, а мы будем справлять Новый год. И где мы найдем такого простачка? Мы его слепим из снега. Феноменально! Доделанных гора и 3 мешка хлопот, но все равно уже с утра уходит старый год. А вдруг его мы невзначай обидели, и вот проститься с нами позабыв, уже уходит старый год. Куда уходит старый год? Куда уходит старый год? Старый год. Старый год. Куда? Успел? Пока нет. Вырасти на 10 сантиметров. Вырос всего на 5. В списке 102 недоделанных дела. Но их же можно доделать в новом году. А старый так и уйдет недоделанным. Слышите? Старый год уходит. Жаль, но нельзя уговорить хоть раз часы свой замедлить ход.
невозможно повторить. От нас уже уходящий год. Где ты, самый счастливый, самый белый, самый новый, новый год? Здравствуй, самый счастливый, самый-самый, самый-самый. Здравствуй, Новый год. С Новым годом! С новым счастьем! С новым списком! Бывают совершенно беззаботные дни, когда все дела откладываются в сторону. Думать ни о чем не хочется, а хочется только лежать на зеленой травке, мечтать о чем-нибудь приятном и радостном. Ой, Как раз хотел сходить в гости. Всю неделю об этом мечтал. Замечательный день, не правда ли? Не понимаю, почему именно сегодня? Как будто назло. Ребята, что случилось? Ну почему не завтра? Почему не послезавтра? Почему сегодня? Лосяш по своим странным звездам сделал нам астрологический прогноз. И получилось, что Крошу сегодня лучше воздержаться от всех дел. А мне, представляешь, отдаться домашним заботам и не ходить в гости. Что делать, ума не приложу. Какая яркая сегодня корона у Альфа Центавра. А Марс меня просто беспокоит. Его аура сегодня не беспрецедентно А хотите прогноз? Мне что-то приспичило, и я всем сделал. Я в это не верю. Зря, мой любезный. Звезды говорят, что вам сегодня нужно ждать подарок. Тогда совсем другое дело. То-то мне сегодня так хорошо. О! Бараш, что ты здесь делаешь? Мне тут где-то подарок должен быть. Не видела? Здесь нет никаких подарков. А какой он из себя, твой подарок? Как трудно чего-то ждать, особенно если тебе неизвестно, что ты ждешь на самом деле. Мы все знаем. Показывай. Что? Как что? Подарок. Нет никакого подарка. Как нет? Должен быть. Вовсе не должен. И вообще мне не нужны никакие подарки. Если вам нужно, то вы подарки ждите, а я больше не могу.
Лосяш, отмени подарок. У меня больше нет сил его ждать. Друг мой любезный, это не в моей компетенции. Нельзя остановить движение звезд. Потерпите немного, друг мой, день уже заканчивается. Пронесло. О? С подарочком! А нет, никакого подарочка. А может, ты его не там искал? Может быть, он был маленький, и ты его не заметил? Не переживайте, я сделал прогноз на завтра, точнее уже на сегодня. Друг мой любезный, сегодня вас снова ждет подарок. Везет же! Ай, молодцы! Ай, молодцы! Однажды Нюша и Бараш договорились встретиться в лесу около самой высокой сосны ровно в 9 часов утра. Зачем, спросите вы? Об этом мы сейчас и узнаем. Ну вот, так всегда. Опять я пришла первой. Пунктуально до неприличия. А ведь девушки всегда должны опаздывать. Ну все, хватит! Ты, как ты мог? Я ничего не делал. Вот именно. Ты ничего не делал. Ты просто не пришел. Ты что, спишь, что ли? Да, сплю. Мы договорились встретиться в 9 часов. Правильно. Без 25:10 уже. Все проспал. Ясно, глупенькая. Еще и обзывается. Нюша, у тебя просто часы на час назад. Можно подумать, мы с тобой в разных часовых поясах живем. Нет, ты часы забыла перевести. Сейчас летнее время, поэтому пришла на час раньше. Ну иди. Главное, что я прав. Бараш, у тебя, кажется, был молоток. Был. Давай его сюда.
почему ты не спрашиваешь, зачем нам молоток? Раз спрашиваю, значит, вам нужен. Бараш, что-то случилось? Нет, что-то все-таки случилось. Расскажи. Мы с Нюшей поссорились. А кто виноват? Ну, конечно же, не я. А ты пойди и помирись с ним. Нет, я на нее обиделся. Она часы не перевела, а мне говорит, что я проспал. Ну и что? Все равно помирись, так сказать, первым. Нет, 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 нет! Надо быть мужчиной! Да, тем более, что она не права, а я прав. Она на меня ни за что, ни про что накричала. Сама придет. Он прав. Она первая должна прийти, раз она виновата. Вот, помню, был случай. Ну почему же он не идет? А ты не жди, иди сама. Сама? Первой? Ну уж нет. Но ведь это же ты перепутала время. Да, я ошиблась. Но я не виновата. А он меня еще и оскорбил. Глупый обозвал. Да, глупый это уж слишком. А у ежика крыша протекает. Мы хотели ее залатать. Что-то надо делать. Я уже чувствую себя таким виноватым. Придумал. Ты подари ей подарок. Что-то, так сказать, оригинальное. Правильно! Испеки торт! Но я ведь ни разу не делал торт. Это не важно. У Нюши в поваренной книге я видел, так сказать, рецепт. Как сделать замок из песочного теста. Это Бараш. Он пришел извиняться. Это вы? Мы, нам надо... Поваренную книгу. Поваренную книгу? А зачем вам? Нам надо просто, так сказать, у меня крыша продырявилась. Да, надо ее отремонтировать. А при чем тут поваренная книга? Я хотел морковку засолить. Держите. Кстати, а ты сладкое любишь? Конечно. Нюша, люблю. не переживай, все будет хорошо. А вот помню, еще был случай. Это опять я. Нам, то есть мне, нужен сахар. Ты хочешь сказать соль? Ты же морковку солишь. Сахар все равно нужен, для вкуса. Вот, забирай. Спасибо. Еще нужна мешалка. Что, морковку мешать? Да, почти. Что же делать? Я ведь действительно зря на него накричала. Он ведь такой гордый. Пойду к нему. Мне надо его увидеть. Это тебе. Замок. Я сделал его для тебя. К тому же он съедобный. Действительно съедобный. Спасибо. А я не знаю, что на меня нашло. Ты меня прости? Я же говорил, что Я же говорил, что все будет хорошо. Вот так вот морковки соленой не хватает, по-моему. Все-таки, по-моему, не хватает морковки соленой. Как приятно делать субботнюю уборку не одному, а с друзьями. Особенно, если уборка не делалась в прошлую субботу. И в позапрошлую. Да что говорить, и позапрошлую тоже. Слушай, сколько у тебя ненужных вещей? Это все нужное. Это нужно? Конечно. Понятно.
А вот это? Обязательно. Ух ты! Чего там такое? Что там такое? Во, чего нашел? Давай засветим. У тебя есть электричество? Чего нет, того нет. Побежали к Пину. У него оно точно есть. Ух ты! Ой, что это? Так, пустячок, вечный двигатель. Потребляет дрова, превращает их в энергию и, пожалуйста, может снова потреблять дрова. А электричество оно дает? Найд ничего не дает, только берет. А зачем тебе электричество? Во! О, замечательный экземпляр! Ein момент! Bitte, энергию ветра превращает в электрическую энергию. Ветер дует, лопасти крутятся, лампочка горит. Ничего у тебя не горит. Ветер не дует, лопасти не крутятся, лампочка. Не горит. А может, без ветра обойдемся? Ein момент. О, какая компрессия! Нет, лучше с ветром. А где ветер-то? Ушел, не волнуйтесь. Земля круглая, когда-нибудь вернется. Мой год! Кишечник, заборон какой! Придумал! Мы прокопаем дыру насквозь земли, и ветер вернется по этой дыре обратно. А вы что там делаете? Мы копаем дыру, чтобы когда ветер был на той стороне земли, он был и здесь. Вы что, с ума сошли? Здесь же будет жуткий сквозняк. Это вредно для организма. Немедленно вылезайте. Савунья, будь другом, не мешай. Подвергать здоровье опасности не позволю. А ветер ты вызывать умеешь? Не знаю, надо попробовать. Солнечная батарейка добывает электричество не из ветра, а из солнца. Плохой механик. Лампочки должны гореть, когда темно, а не когда светит солнце. Надо использовать какой-нибудь ночной источник энергии. Ночью все должны спать. Может, все и должны, но не все могут. Особенно, когда рядом с вашим домиком берлога, так сказать, Копатыча. И этот медведь так храпит, что у меня стены шатаются. Компрессия! Это же мощный источник энергии! Горит! Компрессия! Работает. Что такое? Что за свет? Копатыч
Спи, спи. Не знаю, как у вас, а у нас уборка целое приключение. Стоит только начать, и потом уже не остановиться. А зачем нам робот? Как зачем? Он будет за нас все делать. Вот ты убираться любишь? Нет. Вот, а он будет за нас убираться. И посуду мыть, и, в общем, все такое. И думаешь, Пин его уже сделал? Конечно! А что там делать-то? Я бы и сам сделал. Но ты же знаешь, я не механик, я больше по теории. Пин! Спит, что ли? Пин, давай просыпайся! Никого нет. Куда же он делся? Странный какой-то этот Пин. Вот как не придешь к нему домой, он все время куда-то девается. Слушай, Крош, пойдем отсюда. Что-то тут... Крош? Крош? Пин исчез! Что это? Понятно. Что понятно? Мне лично ничего не понятно. Пина похитили. Марсиане? Спасайся! Марсиане! Давай, луноход, подходи! Сейчас ты узнаешь, что такое боевой кролик в действии! Крош, это я, Пин, натюрлих. Пин, я думал, что ты это марсианин, как тот, который бегает у тебя по двору. Найн, это механический няня, который я сделал для тебя. Но он получится слишком няня, слишком заботливый, агрессивно заботливый. Можешь его забирать, а я пока здесь прятаться. Нет, отпустите! Не хочу! Не надо! Это ежик. Отпустите! Ежик? Нет, не надо! Отпустите! Не хочу! Не надо! Спасите! Помогите! Крош! Ежа надо спасать. Боюсь, он долго не продержится. Я, так сказать, взрослый. Мне не нужны пеленки.
Бесполезное чучело! Не хочешь обо мне позаботиться? Ку-ку, mein Lieben, komm zu mir! На помощь! Данкишон. А здорово мы ее, а? Мы пропали. Батарейка кончился. И больше не включай, занянчит. Я бы таких нянь на гвозди разбирал. Ежик, я тут подумал, а зачем нам, собственно, робот? Что мы сами не можем все сделать? Конечно, можем. А то от этого железа больше хлопот, чем пользы. Вечно надо батарейки менять. А если его, так сказать, заглючит, то... Не поймешь, чем закончится. Хорошо то, что хорошо кончаться.